Ребята, Ford Focus рестайлинг 2009 год, 1.8 мотор. При трогании репело, как бы думал, решил на подушку наша. А получилось вот что. Всего-навсего трубка кондиционера на вот этой вот защелочке. А при трогании кажется, как вроде бы подушка или вообще опорник. Вот такое. Как бы. Кому интересно, смотрите, устраняйте. Я думаю, сейчас вырезать резиночку, подложить туда и зажать прищепку, чтобы резинка все-таки не будет так репеть, как пластик.